Всех приветствую! Сегодня мы с вами продолжаем смотреть Гуррен Лаганн. Это у нас вторая серия. Сразу хотел сказать то, что на Бусти выходят реакции гораздо раньше, на несколько серий вперед. Сейчас будет опережение на 5 серий, а потом, может, даже на 20 серий вперед будет опережение. Так что, так что подписывайтесь на Бусти. Кстати, там еще и без пропадания экрана, без вот этого всего. Короче, подписывайтесь на Бусти. Ну и все, давайте с вами продолжаем просмотр Гуррен Лаганна. Погнали! Пред вами история человека, которому еще предстоит понять, что за судьба ему уготована. Симон и Камина жили в подземной деревне, пока однажды купол ее не был пробит Это что гигантским такое? роботом Ганменом. А вслед за ним, поля из винтовки, появилась красавица Йокко. Привычной жизни героев был положен конец. С помощью небольшого робота, названного Лаганн, герои одолели врага и выбрались на поверхность. Такая типа предыстория, да? Небольшая. Я, кстати, болею, если что, мне прям тяжело иногда говорить. Нос закладывает постоянно. Поэтому, вот так. Засаду устроили, трусы поганые. Простите, забыла сказать. На поверхности этих монстров полно. Че, правда? Эти втроем гнались за мной. И тот, что рухнул на вас, был один из них. То есть, у вас что тут такое все время? Боюсь, что так. О, круто! Нет уж! Это не круто. Ты чем занимаешься, Симон? Заваливаю! Назад под землю! Я возвращаюсь в деревню! Да, все так медленно. Черт, Симон, но тут-то чего можно бояться? Одного-то ты уже победил без проблем! Это я нечаянно! Ладно! В смысле хотя бы выпусти нечаянно? меня. Ай-яй-яй-яй! Эй, вы, а ну слушать сюда! Живем один раз, поэтому я не собираюсь бежать, чтобы ты потом ничего не жалеть. сделаешь Буду сам. смотреть вперед, не оглядываясь назад! Так живут настоящие мужчины! Сейчас вы познаете гнев лидера Гуррендана! Понеслась! О, нету? Тебя же убьют! А ты хочешь вечно удирать, Симон? Мы наконец-то вырвались на поверхность! О, Это шанс измениться. я же говорю, у начать него всё есть заново. сзади рюкзак. Не Ну, профукай типа, его. летающий. Летать Так, может. Симон, держи ровнее. О, кадр вообще отличный, конечно. Я же просила держать ровно. Ой, Я не поняла. Опять падаем? о, мягкое Такое, приземление. Симон! Не двигается. Почему? Не знаю. Все-таки не могу я. Не могу, как ты. Симон? Какого? Но вы нашли время для разборки. О, ты тоже не можешь, где тоже это. Ну все, вам конец. Опа, это кто там? Кто-то помогает. Да я... Это твои? Тому, что поближе в самую бошку, огонь! О, он горит. Это что еще Кто-то вылез. вылезло? Пригнитесь-ка. Скоро стемнеет, уходим! Я вам это припомню, гадкие людишки! Завтра я вам отомщу! Кто? Болтливый попался! Пли! О, убегает. Ты кто вообще такой? И что это за штука вылезла из Что Ганмена? происходит? Зверь и человек. Ганмены принадлежат им, их оружию. Появляются на рассвете, а на закате всегда уходят. Почему? Да откуда мне знать? И давно ты с ними сражаешься? Давно. Но сейчас не время для военных баек. Не раскисай, Симон. Симон. Ходит никак. Не забывай, Семен. из неприятностей меня всегда вытаскиваешь ты. Спасибо. Ну и ну. Да кто же это тут у нас? Просто красавчик, не правда ли? А? Да что вы, я не о вас. Я говорю об этом мехе.
Вы не против, если я с Крутой ним меха? поиграюсь немного? Нет. Ах, какая красота, ну надо Лиру, же, чем ты надо там же. занимаешься? Кто бы мог Помогай нам подумать. разгребать. Да иду я уже, иду. До свидания. На поверхности большой простор для разных отклонений. Для разных отклонений. Ну да. Батя, вот я и здесь. Не, ничего. А классный вид, да? Все-таки поверхность — это что-то особенное. Этот здоровый фонарик, куча мелких лампочек. Ночь полна света, как выясняется. Под землей все-таки все неправильно. Я знал. Не зря мы с тобой сюда так рвались. А он домой хочет. Которая большая луна, а эти которых много звезды. Видимо, так их назвали люди прошлого. Луна и звезды. Простенькие названия. Интересно, как так получилось? М? Если люди прошлого дали им имена, наверное, не привыкли видеть их над собой. Все вот это, что светится наверху. Ну и ну. Я Это смотрю, ты ты у нас чё? совсем не дурак, мальчик. А этот мех такой забавный. Красотуля, маленький, но такой мощный. А что вы делаете? Анализирую. Интересно. Анализирую. Экран с Такая закорючками. озвучка. А? Неплохая, Ты никогда не кстати. видел буквы? Буквы. Братан, Прикольно ты в просто. курсе? Без понятия. Ну да, кто бы сомневался. Так говоришь, будто сама их знаешь. Конечно, знаю. Так пишется звезда, так луна. Как знать, как знать. Может, статься люди и правда жили здесь на поверхности каждый день? Серьезно? Разное пишут. То ли жили, то ли нет. И все-таки. Или вот. То ли я мужчина, то ли наоборот. Что ж за ерунда? И кто ж ты тогда? Я Здесь Лирон. не громко. Для тебя просто Рон. Нужна просто прекрасная царица. Даже не надейся! Так с виду не Нет, скажешь, что Рон не надо. настоящий мастер. Так великолепно разбирается в оружии и всяческой технике. Ты мастер? А ты сомневаешься? Как ты думаешь? Мои руки напрасно зовут золотыми. А вдруг тебе понравится? Убью. Ну. Слушай, можешь мне немного помочь в одном деле? Ну давай. Вон там. Поможешь нести? Но... А что это, а? Красивая. Что ты будешь делать со всем остальным? Это ключ. Ну вот, а говоришь, не работает. Пошли. За мной. Такой маленький, прям реально. Эта Маленький-маленький. штука реагирует на настрой Да пилота? чего же занятный? Вот только к Симону лезть не смей, я На сказал. настрой пилота. Лезть к тебе? Мяч вон какой себе завел, а шуток не понимает. Он сможет Ты вырасти? извини. Из-за Он нашей маленький, ошибки вашей если деревне настрой пришлось хороший, так то он несладко. вырастет. А мы еще просим вас помогать нам с вещами. Полезные материалы доставать непросто. Разумеется, мы стараемся нести как можно больше. Почему встали? Это Череп. что? Останки человека, убитого ганменом. К сожалению, такой тут не редкость. Ну вот так-то лучше. Да, не дело оставлять его валяться в пустыне. Что за бред? Какой-то безымянный дурак, умудрившийся помереть на поверхности. Он и могилы-то не заслуживает. Поаккуратней со словами. Мы все так кончим когда-нибудь под камнем. Вот уж фиг! Нам не место под камнем. Мы собираемся прорваться на небо. Обязательно! А? Тут совсем не так славно, как ты себе, видимо, нафантазировал. Не думаю, что мы живем тут потому, что нам это нравится. А что, это не так? А? Когда-то Ритона тоже была подземной деревней. Но из-за одного происшествия там стало невозможно жить. Мы были вынуждены выбраться на поверхность. И тут нас встретили ганмены. Убежать было нельзя, возвращаться некуда. Нам пришлось биться. И так получилось, что тогда мы победили. Вот это класс! О такой жизни я и мечтал. Все равно прячется. А наши-то там нормально все, которые... Устали.
Ну еще бы. Столько пережить за один день. О, перебивочка. Смотри, сынок, мы наверху. Вот она, Но поверхность. тут ничего нет. Да, в том-то все и дело. О чем и речь? Здесь нет ни стен, ни потолка. Место для настоящего мужчины. Пойдем? Все ясно. Когда сможешь твердо стоять на ногах, приходи. Но до встречи, Камин! А, отец его просто бросил. Все просто бросил. Что за фигня? Что за фигня? Утро на поверхность приходит вместе с ганменами. Кофейку я рекомендую. Что за фигня? Почище воды нет. Кофейку? Ну вот, начинается. Все как обычно. И не надоело, и... 2 дня подряд не очень-то это обычно. Обычно они приходят пореже. Небось, отомстить пришли. Так пошли выносить их, чего сидим? Для начала просто не мешайся под ногами. Знаешь, что это? Еще бы не знал. Ты за кого меня вообще держишь? Пекаль. Братан! Такой Сынок. мелкий. Лаган на тебе. Братан, давай ты. Уверен, у тебя выйдет гораздо лучше. Нан принадлежит тебе, Симон. Но... Догоняй. На, давай вперед. Разделяем их и давим по одному. Эй, иди сюда. Это... Вот, всю ночь его полировал. С тебя спасибо. Да, спасибо. Ну, теперь не мешкай. Хватай свой бур и закрути его. Закрутить? Тебе же не впервой. Только вставь его по-мужски, как следует, от души. Сейчас. Ну и ну. Не работает? От эмоций зависит, ну реально. Реально от эмоций. Типа, если прям... Только болтать и гораздо. Так, выдвигаемся. Еще один. От духа зависит. Рекомендую получше зажать уши. Ой, это что? Это все из-за них. Землетрясение. Это все из-за них. О, мотивация пошла. Это из-за них, мои родители. Здоровый. Впервые такого вижу. Выражение лица мне у него нравится. Ей нравится. Но, кстати, выглядит прикольно. Прикольнее вот этих двух. Он уже такой солидный. Пора! Нет, бесполезно. И что это? Мы просто заложили немного динамита на вершине утеса. Что, захотелось убежать к мамочке? Откуда такая прочность? Разве это не здорово? И как Прекрасно. классно орёт. Решено! Этот ганмен будет моим! Мне не Я послышалось. сказал, я оседлаю этого робота! Эй, ку-ку. Оседлает Какая-то фигня робота. на человека-то не похоже, отлично с ним управляется, как я посмотрю. Значит, я смогу тем более. Ну, я не понимаю, на чем основана его уверенность. Отвянь! Я думаю так, как положено мужчине! Но я-то девушка! О, погнал.
Как ты Полетел. вовремя, братец! Он хоть чуть-чуть соображает, что творит. Братан, это они! Я понял! Это они виноваты во всех наших землетрясениях! А ведь верно. Эти ублюдки! Это они убили моих родителей! Симон, я рад, что Курить. ты так рвешься в бой, но тебе следует успокоиться. Сражаться должно с горячим сердцем и холодной головой. Слушай, я собираюсь захватить этого здоровяка. Лицо у него на животе. Думаю, через него можно попасть внутрь. Подбрось меня туда. А ты сможешь им управлять? Ну а ты как Лаганом управляешь? Когда я держусь за ручки, чувство такое, будто знания сами во мне появляются. Вот и славно. Им управляет уверенность. Что-то не Он думаю. большой. Жми. Это супер маленький, а он супер большой. Ну мы мощные. Сейчас проникнем. Че их промазал? Хотелось бы посмотреть, что эти дурни делали бы без меня. Ну, ты и есть, поэтому не посмотрим. Помогает нам. Вы только посмотрите на это прекрасное тело. Да уж. Что за... Да. Он не понял, что это такое. Он просто им долбил. О, открыл. Исчезни! Это угон! Пистолет держит, видели А как? теперь в бой! Давай, малышка! А, нет, нельзя. Не работает. Они убили капитана Кюсака! Ну все, этого я и не просил! Вы чего несете? Я еще живой, я тут! Осторожно! Ой. Капитана Кюсака! Братан! И ты, мелкий, тоже сейчас получишь! Ой, запустили нас в космос. О, черт. Ну что за фигня, Камина? Тебе не хватает уверенности. О, нормально все? Лайки, лайки, лайки. Он много лайков. Ганмен хренов. Ты вообще за кого меня держишь? Все, встал. За кого ты меня держишь? Руки прочь от моего любимого брата! Все. Ой, ты что сделал? У него руки нет, он всю руку сломал. Симон, очнись! Симон, Симон! Прости, задел тебя слегка. Добьем их одним ударом. Ты чего? Ударять будем А, тобой. запустит его. Больше уверенности, Симон! Получите! Убийственная! Просто атака руку ядра разорвал. справедливости мужской души! Я на такое не подписывался! Ой, промазал. Сейчас вернется. Да? Думаете? Зачем петлю сделал? Сначала спроси! Давай, это, возвращайся. Бамс. Нормально. Прикольно то, что они от эмоций еще зависят, эти роботы. Вот ведь безумцы.
Но все-таки это было достаточно круто. Я слышу комплимент. Вечно ты все опошлишь. А это неожиданно. Пилотировать ганмена. Ну надо же, не ожидал такой прыти. Они Такого- правда весьма занятные. Его разорвал Опа. просто. Братан, ну и умеешь же ты напугать. Решено. Его будут звать Гуррен. Насколько бы жестоким ни было это место, отныне мой Гуррен и твой Лаган будут сражаться А, вместе вот оно плечом почему к плечу. Гуррен Лаган. Жди меня, батя. Вот оно почему аниме называется Гуррен Лаган. Это не Гуррен Лаган, а это Гуррен и Лаган. Виноват, Опять. мужик. Прости, я это случайно. Я не хотел тебя опять беспокоить, но и за то, что я наговорил про тебя всякого. Не злись, ладно? Нет, это... Как же такое может быть? Отец, типа? Отец. Ты погиб здесь. А он его прихлопнул. Рано. Слишком рано. Батя! Ну, нашел зато. Продолжение следует. Вот и посмотрели мы с вами вторую серию. Ну, я не знаю, вообще ноль претензий к анимешке, не к чему вообще придраться. Тут, ну, сюжет, просто история идет. Сама, нам немножко тут, немножко там начинают раскрывать так по чуть-чуть. Я так понимаю, теперь эти роботы зависят от эмоций. Он так разозлился, что использует так робота с такой силой, что аж себе руку оторвал. Настолько мощно. То есть они прям от эмоций зависят. Вот этот мелкий тоже. Прикольный роботик. Ладно, посмотрим. Обязательно лайки ставьте и на канал подписывайтесь. Да. Ну, лайки тоже ставьте. Как бы анимешки не очень много собирает просмотров, но как бы... Ну, потихонечку будем смотреть там одну анимешку, потом... Ну, это не очень длинная анимешка вроде бы. Но как бы надо же посмотреть. Посмотрим потихонечку. Потихонечку посмотрим. Может, 2 серии в неделю, может, и даже 1 серия в неделю. Как бы, не знаю, от лайков ваших будет, короче, зависеть. Так что лайки там ставьте. Ну и комментики пишите. Все, давайте. Всем пока.